Нас очень немного сегодня собралось. Но день сегодня знаменательный. Всемирный день по борьбе с фрекингом. То есть это уже во всем мире стало проблемой. Мы пока этого вроде как не почувствовали, но люди, где начали это все делать, уже давно это почувствовали. И недаром я скажу о Соединенных Штатах Америки коротко. знаете, вот говорят, а там добывают газ, они там все радуются. А вы знаете, есть два штата в Соединенных Штатах. Пенсильвания и Нью-Йорк рядом. И одно месторождение у них, Марцелус, на двоих. В одном штате добывается газ, а в другом люди встали и сказали, мы не будем, не дадим добывать газ. И губернатор президенту говорит, что я с вами не поеду, агитируется сланцевый газ. Потому что пока не будет ясно, это для организма, для здоровья и природа не гробится, тогда мы только согласимся. А так мораторий с 2008 и не добывают. А как же мы на Черноземах, после Чернобыля, и решаемся на такое, чтобы у нас развернули еще второй Чернобыль, потравили нас окончательно? Кому это нужно? Как вы думаете? Нам это нужно? Нет. Нам не хватает газа. Нам достаточно газа, который добывает Украина уже, вполне достаточно. Это газ еще выводится, экспортируется даже. Олигархам нашим не хватает газа, чтобы заработать на нем. Частные компании, которые у нас даже сейчас добывают газ в Украине, как вы думаете, по какой цене его продают? Точно так и российский, по 400 долларов. Не потому что Россия, да, плохо над нами поступает, вроде как с братьями называется. Но наши же Точно так, только государственные компании. А в планах нашего правительства приватизировать эти все государственные компании, тогда газа дешевого вообще не будет, о котором нам рассказывают. Рассказывает наш премьер. Дешевый газ, дешевый газ. На самом деле все это обман, потому что добыча газа 40 долларов. Мы даже сейчас, те, кто платит цену 100 долларов, уже с прибылью ее оплачиваем. И никакого повышения быть не должно для нас. Но это не самое главное. Продаться это три копейки, которые предлагают нам. Даже в Китае, в самой стране, где люди покорные и правительство довольно жестко ведет все про демонстрации, скважины блокируются так, что по, вот они три года начали там бурить, по году не работают. Люди блокируют, скважины не дают работать. И сейчас перед Шелл стоит вопрос вообще, оставаться в Китае или уходить.